Народные средства от кашля. Мед. Давно известны целебные свойства меда. Можно сказать, что мед является одним из самых эффективных средств от кашля. Мед можно разбавить с теплой водой, таким образом быстро успокоить кашель. Также мед спокойно комбинируется с другими средствами против простуды и кашля. Репчатый лук. Лук очень часто используется в качестве лечения и для профилактики простудных заболеваний, и в том числе и кашля. Чтобы вылечить кашель, нужно смешать сок луковиц, добавить туда полстакана сахара из расчета 2 луковицы на полстакана сахара и проварить эту смесь в течение 10 минут. После того, как смесь остынет, добавьте около 50 грамм меда и употребляйте по чайной ложке, примерно около 5 раз в день. Черная редька. Черная редька обладает замечательными свойствами. Это одно из самых популярных и древних народных средств. Одним из способов лечения черной редькой заключается в том, чтобы редьку хорошенько промыть, вырезать у нее сердцевину и заполнить выемку медом. После этого нужно оставить редьку на 24 часа и полученные средства, а именно мед, принимать по 1 чайной ложке 4 раза в день. Малина, а именно малиновое варенье. Обладает успокаивающим действием, как правило, употребляется в качестве дополнения к теплому или горячему чаю. Ингаляции. Берут по 1 столовой ложке ромашки, календулы и зверобоя. Заваривают все это кипятком, достаточно 1 литра, и ставят на медленный огонь. Через 10 минут средство помещают в какую-то удобную посуду, накрываются, например, полотенцем и вдыхают пары. Достаточно около 10 минут. В день такие процедуры лучше проводить 4-5 раз.